Qu'est-ce qu'on dit? Дочь мой сладкий. Потому что нельзя. J'aime pas ça. Ку-ку, красавец. Ты папа или мама, обезьянка? Алиса, расскажи, куда ты приехала. Иди скажи, где ты, куда ты приехала, кого ты приехала смотреть здесь? Обезьянок. Мы приехали смотреть обезьянок, да? Да. Посмотрим, давай, обезьянок. C'est quoi ça? Pourquoi ils ont fait ça? Здесь рассказывают, что 5 детей у них родилось. Детей, а маленьких обезьянок. Али. Одеваем браслет на руку, иначе у нас стыбрят наш фотоаппарат. Наш паспорт. С нами также девушка и бабушка на прогулке, да? Спасибо. Ари, где там наши обезьянки? Давайте их искать, обезьянок, а? Такой красивый лес. Смотри, вот, смотри. О, смотри, какая прелесть. Давай сейчас, Алис, подойдем. Подожди, пускай люди сначала дадут. Соль. Подожди, Алис, подожди. Ouais, il va. Qu'est-ce qu'on dit? Дочь мой сладкий. Это его парня. Порно он не хочет брать. Bonjour. Bonjour, monsieur. Tu es un papa ou une maman? Dis-moi. Oh. Tout doucement, on peut. Il dit pas tenir la main. Salut toi. Je t'inquiète pas. Потому что нельзя. J'aime pas ça. Ку-ку, красавец. Comment ça va? Bien? Il a bien vu qu'elle... Пошли, Рафуль, пошли. C'est un petit mâle. Salut toi. Je les garde pour les autres. Non, faut pas les ramasser. Quand ils sont par terre, ils en veulent pas. Ah bon? Regarde, ils se baissent pas pour ramasser. Tu parles sur la chaise. Tu m'étends. Il attend les autres. Oui, c'est ça, vous avez rien dans les mains. Вас ничего там Elle нету. n'est pas méchante avec toi, mon pépé. Пошлите, малыши, дальше. Тя, Люля. Рафа, держи. Так ты только что дала ему. Давай, мы другому дадим. Ah, cette ville, elle me Смотри, маленький он идет. Ой, маленький беби. Regarde le petit, comment il se... Смотрите, дети, смотрите, дети. Tu peux démarrer un peu? S'il te plaît. Si, c'est le mien. Ils sont jolis, ces petits. Oh, ils sont beaux. Да ты ж маленький там сидит на ней. Бум! Смотри, он пошел. Алис, смотри, маленький пошел, вон он. Pourquoi on n'a pas le droit d'aller là-bas? Что тебя смешит, Алис? Moi, si c'était un papa ou maman qui l'a fait. Ты папа или мама, скажи? Ты кто? Ты папа или мама, обезьянка? Скажи еще раз, Алис, скажи. Ты папа или мама? Скажи ему, ты папа или мама? Papa et maman. Обезьянка, ты папа или мама, скажи? Еще, Алис, дразни его, дразни. Скажи ему. Я опять. Обезьянка, ты папа или мама? Ой, не хочет он больше, Алис, смотри. Обезьянка. И он тебя целует, Алис, ты ему говори, он с тобой разговаривает. Скажи, обезьянка, ты папа или мама? Papa et maman.
У него, смотри, какие красивые ноготочки. Видела? Ари, пойдем дальше. Смотри, там маленький спрятался. И мамка его за ногу держит, не отпускает. Вот так воспитывать надо детей. Regarde, тихо. Вот какое воспитание надо. Oui, ça va pas. И là-bas, là, regarde les couchers, là. А там устал, лежит. Вот так вот воспитывать надо детей. Алиса, Алиса, аккуратно. T'as pris en photo le temps? Comment il me tient par la patte? Смотри, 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 что делает. Оп, и полезла. Ой, какая прелесть. На мамку сел и поехал. И другой за ним побежал. Ой, малыш убежал. Опля. Давай, давай, давай. Comme ça. Ah ouais. Il est où là? Allez, s'approche pas trop. Ah, fais pas l'aise. Et hop là. Да ты сладкий какой. Убежал. Убежал от мамы с папой. Ça m'aide pas. Là, l'autre, regarde mon téléphone. Sous l'herbe, des feuilles. La plupart ils se régalent de bonjon, en automne de blanc. Et si l'occasion se présente, ils mangent aussi de animaux, des sauterelles, des chenilles. Elle a montré sa place là. En Afrique du Nord, les magos sauvages mangent même des scorpions. Ils savent très bien attraper sans se faire piquer. Vas-y. Et il a porté une changue. Toi, t'as une bonne bouille, toi. Salut. Salut. Привет. Привет. Allez, пошли дальше. J'ai une bonne bouille, celui-là. Да. Comment faire? Красавец какой. Tous, hein? Все, да. А, ты сладкий какой. Ah non. Алиса. Алиса. Держи, последний остался. Держи крепко. Allez, putain, elle par terre. Oh, le coca. Il n'y a pas de marron là-dessus. Vas-y, сейчас будем смотреть. Угадает он или не угадает, в какой руке? Сейчас скажи, так я тебе взял. Да ты ж молодец. Он угадал? А, не угадал. Une faute sur trois. C'est bien quand même. C'est drôle, hein? Allez, Ah, ça, j'adore. еще один. Да, ты такой весь грустный, держи. Allez, давай еще показывай. Oh, c'est mimi comme ça. Tiens, on va donner un garçon de chaleur. Voilà. Давай, давай, показывай. Perdu. Bonne chance, t'en as deux. Allez, пойдем дальше. Non, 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 non. Здесь какая-то скала страшная, да? Это вода. А, вот она. Осторожно, здесь, подожди, Рафаэль, Алиса, подожди.
травку кушает. Смотри, он травку там кушает. Детский хрень. Ты можешь кушать? Что так кушает? Ну что, там нравится вам? Нет обезьянок? Ну тогда пошли дальше. Пойдем.